Кому подходит процедура иглоукалывания? В первую очередь тем, у кого достаточно хорошее здоровье, ведь это лучшая процедура профилактики. И в Древнем Китае доктор получал заработную плату в том случае, если его пациент не болел. Если же это был доктор императорского двора, то его могли казнить, если его пациент заболевал. И второй повод обратиться на процедуру иглоукалывания, если у вас уже что-то болит, развернулось какое-то заболевание. В медицине китайской 5000 лет, и оно прекрасно справляется с любыми проблемами со здоровьем.